Всем привет! Сегодня я хочу поделиться двумя очень вкусными блюдами из курочки. Чихамбили и грудку под сметаной со сливками. На чихамбили нам понадобится помидоры, лук, зелень, чесночок и болгарский перчик. И на грудку мы возьмем сметану и сливки. Смотрите, обрезаем курочку всю на порционные кусочки, какие вам нравятся. Это будет чихамбили. А из грудки делаем вот такими вот кубиками, прямоугольниками режем и будем обжаривать. Обжариваем курочку на чихамбили. Убираем в кастрюлю, в которой уже будем готовить. У меня чугуночек. Добавляем лук с болгарским перцем, чесночок порезанный, помидоры порезанные тоже без шкурки, 100 грамм водички, не больше. И тушим все под крышкой. Уже все вкусно и аппетитно, но надо добавить специи: соль, сумели-хумели и черный перчик. Теперь разведем томатную пасту в бульоне, размешаем, и я добавляю еще абхазскую аджику свою собственную. Заливаем эту томатную пасту и буквально на 10 минут. Зелень у меня василек, петрушка, кинза. Все готово. Вот такое вот очень вкусное блюдо получается. Итак, приступаем ко второму блюду. Грудку обжариваем с двух сторон. Пока жарится, делаем соус. Чеснок 3 зубчика, 2 столовые ложки сметаны, сливки 10%, 200 грамм, соль, перец, острый перчик, все по вкусу, что вы любите. Мешаем и добавляем мелко рубленый укроп, только укроп. Грудка у нас обжарилась, добавляем 1 столовую ложку муки. Для чего это делается? Чтобы не свернулась сметана со сливками. Это небольшой секретик. И заливаем нашу грудку нашим белым соусом. Не надо не мешать ничего, даем ей потушиться буквально 10 минут. Смотрите, какая получается вкуснятина. Пробуйте. Всем приятного аппетита. До новых встреч. Пробуйте, это очень легкие блюда. Вкусно и просто.